если ваши дети будут находиться в опасности, мы здоровье, же что ваши дети нужно будет заплатить. Для ребенка инвалида. Для... Слышите, вы нам свет выключили, воду, и говорите, что мы виноваты, и что мы в таких условиях. Ну, не, не в том, что жить, а меня хотят с детьми поселить. И вещи я должна так же сама бросить. свои.